Перед всеми вами, перед лицом округа Южного военного, с честью и достоинством выплатить свой воинский долг. Перед своей семьей, в первую очередь, перед республикой, великой нашей России. Вам достала честь и судьба отслужить и принести пользу вооруженным силам Российской Федерации. Где бы вы ни были, на каком посту, исполняя какие-либо обязанности, помните, что наша великая страна всегда с вами. Напутствия и пожелания от командующего Южным военным округом придают молодежи дополнительный стимул для хорошей и добросовестной службы в рядах войск страны. Эти 35 человек отправляются в сухопутные войска город Плесецк. Военный комиссар республики еще раз напомнил ребятам все преимущества службы в армии. Сегодня вам вручаются военные билеты. Вы являетесь сегодня рядовым составом, поэтому хочу вас нацелить, чтобы все задачи командиров и старших выполняли вовремя, точно и в срок, чтобы Республику Ингушетию с большой буквой представляли на всех регионах нашей необъятной России. Ахмед Цуров в свои 24 уже имеет высшее образование и полностью готов к новому этапу своей жизни. Первый из 5 братьев, он на своем примере хочет показать младшим, что служба в рядах армии страны престижна и долг каждого юноши. У меня есть права, есть высшее образование. Я заканчивал агроинженерный факультет. Тем местом, куда мы отправляемся, я вполне доволен. Условия нормальные. И думаю, в дальнейшем служба также нормально пройдет. Планирую после службы дальше контракт заключить и продвигаться. Это предпоследняя отправка ингушских ребят в ряды вооруженных сил России. Ингушетия уже направила 165 юношей в разные части и города страны в рамках весенней призывной кампании. По заверению командования, процесс проходит хорошо. Все необходимые правила и дополнительные медицинские тестирования проходят полностью в рамках заявленных требований Южного военного округа. Тот наряд, который нам дал Южный военный округ, выполняем добросовестно. Все ребята проходят вакцинацию. Наш личный состав военного комиссариата все привиты, поэтому я могу с уверенностью сказать, что ни одного сегодня призывника в вооруженные силы мы не доставим и не доставили больного. Поэтому и сегодняшняя команда, которая уходит в город Плесецк, это сухопутные войска. Вот. У нас осталась еще одна команда, она 28-го у нас будет. Мы постараемся сделать ее торжественной, с привлечением и Министерства культуры, и Министерства образования, и представителей органов исполнительной власти республики. Я считаю, что вот такие мероприятия, они, конечно, должны именно проходить на таком высоком уровне, на военно-патриотическом уровне. Впереди заключительная отправка в рамках весенней призывной кампании. Руководство возлагает большие надежды на сегодняшнюю группу, ведь часть, в которую отправляются ингушские ребята, одна из лучших в стране. Идрис Ижиев, Асхаб Белакиев, Новости 24.